Здравствуйте, дорогие читатели! Меня зовут Быкова Кира. Я веселая девочка и люблю веселые книги. А вы знаете такое место, в котором живут все животные мира? Это зоопарк. И представьте такую ситуацию. Однажды по радио и телевидению передают новость. В зоопарке ремонт. Надо взять животных к себе. Красив, как новогодние подарки, черно-белый медвежонок в зоопарке. Жители города разобрали всех животных. Одной из первых примчалась Мария Григорьевна. Она всю жизнь проработала учительницей. И когда она вышла на пенсию, ей стало некого учить. И она решила взять маленького попугайчика, прям как ее пенсия. Но сотрудники зоопарка ее предупредили, что такая порода попугайчиков не умеет разговаривать. Можете научить их мяукать, лаять, но говорить «нет» и не мечтайте. Но Мария Григорьевна была упорной. Белый медвежонок в зоопарке, потому что у него большие лапы. А что после этого вышло? И почему после звонка попугая к Марии Григорьевне приехала скорая помощь? Белый медвежонок в зоопарке. Остановитесь, граждане, куда вам всем лететь? Как будто хочет каждому сказать большой медведь. На медвежонка гляньте же вы всей своей душой. И что произошло с другими животными, вы сможете узнать из книжки Александра Курлянского «В зоопарке ремонт». Белые и бурые все знают. Просто мне сегодня сон приснился яркий.